Сегодняшнее слово обычно просто быстренько проходит его, но я решил немножко сконцентрироваться на этом слове. Четыре женщины сейчас находятся перед крестом, на котором распят Иисус. И еще несколько учеников. Из четырех женщин одна женщина, мать, сестра матери, жена Клеопы, одна Мария из Магдалы. Это было начало церкви с этого момента. И все началось с их дома. Была одна женщина, которая вернулась из Дамаска. И с этого началась группа, женская группа. С тех женщин, которые стояли перед крестом Христа. Где-то в конце февраля мне дали лист, где написано, сколько пожертвований дали третья женская группа нашей церкви. Они очень много пожертвовали для спасения мира. Знаете, как появилась больница Йонсе? В Филадельфии есть церковь. Там есть женская группа, и она помогала одному миссионеру, спонсировала его. Они не помогали церкви. А не церковь действовала, а женщины, группа женская, которая помогала, чтобы спасти Корею. Тот, кто почувствовал любовь Христа, это те женщины, которые действительно вошли в историю. Есть также люди, которые действительно помогали мне, когда я вел работу в корейской армии. Что же делали эти четыре женщины?
예수 그리스도의 십자가 사랑을 체험하고 그들의 인생은 가장 멋있게 빛났다고 역사 앞에 기록되어져 있습니다. В Библии написано об их истории тех людей, которые почувствовали любовь 언제나 그리스도가 Христа. 계신 곳에는 내가 있어야 그분이 나와 함께하는 겁니다. Я должен находиться там, где находится Христос, и тогда Бог будет вместе с нами. 이 네 명의 여자는 Эти 그리스도가 4 женщины, 함께하였습니다. они были там, где Христос. 창세기 3장 15절 여자의 우선 Бытие 3:15 семя 그리스도의 жены, 힘으로 뱀의 머리를 Мессия. 터뜨리는 사람은 언제나 Бытием 3:15 그리스도와 разрушать голову сатаны. Если мы будем использовать это, то это означает, мы находимся вместе со 그리스도가 계신 Христом. 곳에는 언제나 내가 있어야 된다라는 Я должен находиться там, где есть Христос. 확정될 때 헌신도 하고 Тогда я смогу самопожертвовать, 생명도 내놓을 수 있게 되는 겁니다. могу самопожертвовать свою жизнь. 사람들은 내 마음대로 하면 될 줄 알고 Люди думают, что все получится, как я 인생을 хочу, 이상하게 마무리하지만 по своему желаю, но конец их очень странный. А вот эти 4 женщины, они опустили свои мысли и последовали за Богом. 그래서 이 네 명의 여자는 И 4 женщины, 예수님의 그 십자가 그 의미가 무엇인가를 알게 된 거예요. они узнали смысл креста, на котором был распят Иисус Христос. 십자가는 도대체 내게 무엇인가? Они узнали, 오늘 이거 깨달으면 여러분은 что есть 어마어마한 세계를 для нас 살리는 этот крест. 사명자로 오늘 이정표가 Если мы это поймем, то тогда начнется наше путешествие. 고린도전서 1장 18절을 펴보십시오. Давайте посмотрим 1 Коринфянам 십자가의 1:18. 멸망받는 자들에게는 미련한 것이요 구원을 받는 우리들에게는 하나님. Те, кто идут погибели, считают, что весть о кресте — это безумие, но для нас, спасаемых, это силы Божьи. 이 하나님의 능력이 있어야 Имея 요한복음 8장 40절 силу Божию, то тогда мы сможем разрушить Иоанна 8:44. 하나님의 능력이 Божья сила, если она не будет двигаться в вас, то тогда вы останетесь в Иоанна 8:44. 그래서 언제나 내 생각대로 Поэтому 내 기준 живете 속에 по 살다가 своим мыслям, по своим стандартным уровням. 된다고 성경은 기록되어 있습니다. И в итоге, как написано в Библии, умираете второй смертью. 우리 예수 사랑 교회는 그 사망의 심판대에 가지 말고 Давайте не будем идти 하나님 на вторую 나라에 смерть, 함께 가는 하나님의 а пойдем 백성들이 вместе с 되기를 Богом, 바랍니다. как Божий народ. 새로운 생명을 얻는 하나님의 능력이 시작된다라는 것이잖아요. Написано, что начнется новое начало Божьей 이제는 силы. 영원히 목마르지 않는 하나님의 그 능력, 그 생수가 내 목을 축인다라는 겁니다. 만나와 메추라기를 광야에서 먹이셨던 그 하나님이 이제는 우리에게 생명의 떡으로 우리에게 오셨다라는 겁니다. Бог лично пришел хлебом жизни к нам. 광야에서 불기둥과 구름기둥으로 역사하셨던 그 생명의 빛 대신 그리스도가 영원히 이제는 우리의 영혼을 비추신다라는 것입니다. Бог, который действовал в пустыне, Он и сейчас светит светом жизни.
그래서 그리스도를 믿는 의인들은 Поэтому те, 로마서 кто 1장 будут верить 11절, во Христа, 17절 속에서 산다고 돼 있습니다. говорится, что они живут от Римлянам 1:16. 내가 이제는 십자가의 의미를 알았으니 Так как я понял смысл креста, я не стыжусь радостной вести. 십자가를 통하여 이루어 놓은 이 복음은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 되는 것이다. Ведь она Божия сила для спасения каждого, кто верит. 지금까지 틀린 하나님을 믿던 유대인들이여 이제는 Прежде всего, 예수 그리스도가 이우대я, 하나님이 되었음을 а 너희들은 потом язычника. 이제는 인정하고 회개하고 그리스도를 영접하라는 것입니다. Иудеи, которые верили в неправильного Бога, они должны раскаяться и принять Христа. 세상의 학문과 세상의 초등학문과 세상의 신학으로 장악되어져 있는 헬라인들이여 이제는 바로 십자가에서 우리에게 구원을 주시려고 당신의 Язычники, которые концентрировались на мирских знаниях, 그 예수가 그리스도 하나님 되신 것이다. теперь приняв Христа, вы начали верить в правильного Бога, и Он вместе с вами. 17절을 반드시 해야 된다. 17 стих. Теперь мы должны делать это. От Римлянам 1:17. 그리스도가 나타나는 В радостной вести открывается, что мы можем оправдаться перед Богом верой. 믿음에 이르게 하고 И только верой, как и написано, праведный верой жив будет. 오직 의인은 그리스도를 믿는 믿음으로 살게 되는 것이다. Праведный верой жив будет. 여러분 몸속에 있는 그리스도는 잘 Христос, который находится в вас, 그 하나님을 나의 구원자로 시인하게 하시는 거예요. Он делает так, чтобы мы провозглашали имя Бога. 그래서 세상의 학문, 세상의 지혜자, 세상의 변론가가 다 어리석다고 고린도전서 1장 20절에 말씀하고 있는 겁니다. 1 Коринфянам 1:20 написано, что все мирские знания, они не имеют, они не нужны. 까불지 마라. 착각하지 Где мудрец, где ученый, где искусный спорщик этого века? 이 세대의 변론가가 어디 있느냐? Разве Бог не показал, что вся мудрость этого мира 지혜를 на самом деле глупость? 최권세에 잡혀서 살아가는 인생의 지혜들은 하나같이 다 무식입니다. 무식. Вся мудрость этого мира на самом деле это глупость. 일평생 죽기를 무서워하며 사탄의 종로로 타는 것이 어떻게 지혜가 될 수 있겠습니까? Как это может быть называться мудростью, если человек всю жизнь живет, 그래서 하나님은 выполняя 21절에 말씀하고 поручения сатаны? 21 하나님의 стих. 지혜에 있어서는 И так как по великой мудрости Божией этот мир, несмотря на всю его мудрость, так и не смог познать его, то Богу было угодно спасти тех, кто поверит через безумие возвещаемой вести. Бытие 3:15. 창세기 3장 15절 구원받을 수 있는 새로운 생명의 길을 Мы можем получить спасение, и Бог открыл нам путь, чтобы мы вышли из Бытия 3 главы. 이것을 가지고 나에게 전도하는 사람에게 Тот, кто берет это и 기뻐하신다라는
проповедует самому себе, то 여러분, тогда Бог радуется 고린도전서 этому. 1장 25절을 열어보세요. Давайте откроем Коринфянам, 하나님의 1 Коринфянам 어리석음이 1:25. 사람보다 지혜롭고 하나님의 약하심이 사람보다 강하니라. Ведь то, что кажется глупостью Божией, 유대인들은 куда 표적을 мудрее 구하나 человеческой мудрости, и что кажется слабостью Божией, куда сильнее человеческой силы. 광야에서 그렇게 만나와 메추라기를 먹이시고 광야에서 40년 동안이나 하나님이 돌봐주셨음에도 불구하고 Бог заботился о тех, кто находились в пустыне, дал манну, но в итоге они не верили в Бога и погибли. 표적만을 구하는 유대인들은 멸망받았다. Иудеи погибли, они только 지혜만 ждали 구하는 чудес и знамений от Бога. 헬라인들은 어리석은 자가 됐다. А язычники были очень глупыми. 창세기 3장 15절 여자의 Бытие 후손 3:15 메시아 семя 그리스도의 жены 이름으로 Мессии. 내가 원죄로 인하여 하나님을 떠나 죄 가운데 빠져 Именем Христа 사망에 묶이고 지옥 체질 속에 살아가는 날 동안 마귀의 심부름꾼으로 내가 살게 된 이 운명을 하나님이 바꾸어 주시려고 Бог Бытием 3:15 поменял мою судьбу, которую делал так, чтобы я жил 축복이 되는 거예요. в этой пустыне. Бог так благословил нас. 아무것도 아닌 것처럼 보이는 이 복음 속에는 Евангелие, которое 하나님의 능력이 들어 있습니다. кажется, что не имеет никакого значения, но там сокрыт секрет Божий, 그래서 там 그리스도 сокрыта 안에서 Божья 여러분 сила. 하나님의 비밀을 찾아내라고 성경은 기록해 놓은 것입니다. Библия говорит нам, чтобы мы нашли секрет, который сокрыт 골로새서 во 2장 Христе. 2절에도 말씀하셨습니다. Колоссянам 2:2. 하나님의 비밀인 그리스도를 깨닫게 하려 함이니라. 3절 보세요. Я хочу, чтобы это 그리스도 ободрило 안에는 их, 지혜와 지식의 объединило в 모든 любви, 부하가 чтобы они могли иметь глубокие и богатые познания о тайне Бога, то есть о Христе, 3 стих. В нем сокрыты все сокровища мудрости и знания. Во Христе 그래서 그리스도는 сокрыты 고린도전서 такие 1장 сокровища 24절에 мудрости и знания. 표현해 놓았습니다. Также это говорится в 1 오직 부르심을 Коринфянам 받은 자들에게는 1:26, 유대인이나 1:24. 헬라인이나 그리스도는 하나님의 능력이요 하나님의 지혜가 됩니다. Для тех же, кого Бог призвал, будь то иудей или грек, Христос — это сила и мудрость Божья. 힘없는 사람, 복음 가진 사람에게는 어마어마한 배경이 있는 것입니다. Для тех, кто очень слабый, но имеет Евангелие, 실패한 사람 это 걱정하지 마십시오. Евангелие является 과거의 약점 때문에 сильным 여러분 покровительством. 시달리는 사람도 걱정하지 마십시오. Если вы потерпели крах, не нужно страдать из-за этого. Не нужно переживать. 여러분은 창세기 3장 15절을 가지고 Ухватившись за Бытие 3:15 그 믿음 속에 그 행동 и с верой 속에 наступать на 있으면 голову сатаны, 하나님은 하늘 보좌의 문을 여시고 시공간을 초월하여 если мы будем жить так, 성삼위 하나님이 то 역사하실 тогда 것입니다. Бог, который вместе с нами будет действовать. 마가복음 3장 14절 15절에 기록돼 있잖아요. От Марка 하나님의 3, 우리를 원하셔서 14 부르시고 написано: 자기와 함께 있게 하시고 또 보내사 «В них Он избрал 12 человек, чтобы они всегда были с Ним, 주셨음이니라. и чтобы Он мог послать их возвещать радостную весть».
분명히 마태복음 10장 Он 1절에 также наделил их властью изгонять демонов. 믿는 자에게는 Матфея 엄청난 10:1. 권능이 나타난다고 이미 약속해 놓았습니다. Бог обещал, что те, кто верит, они получат силу изгонять нечистых духов и исцелять все болезни и недуги. 여러분을 제자로 부르셨습니다. Бог призвал вас учениками. 그래서 더러운 귀신을 여러분 쫓아내 보십시오. Поэтому мы должны изгнать нечистых духов. 마태복음 12장 28절부터 32절의 말씀을 나의 것으로 Матфея 12:28 мы должны взять это слово и сделать его своим. 그리하면 여러분이 하나님의 자녀된 신분 권세를 갖게 되는 겁니다. И тогда мы получим власть и положение чада Божьего. 아, 자녀에게는 이런 엄청난 권세가 들어 있다라는 것을 Мы поймем, 깨닫게 되는 что 겁니다. да, только чаду Божьему, 저는 목사의 자격이 только 없었던 чадо Божье 사람입니다. получает такую силу. 저는 여러분 от Бога. 앞에 설 수 있는 사람이 못 되는 겁니다. Я не мог бы стоять перед вами сейчас здесь, если бы я стоял перед вами как пастор. 하나님이 믿어지지 않아서 믿는 척, Потому что я 받는 척, 기도하는 делал 척, вид, что я верю в Бога, 응답받는 что я 척하며 молюсь, что я 강력한 получаю 천사를 ответы. 가장하며 살았던 사람이었습니다. Я жил, надев маску святого ангела. 그러나 하나님께서 나에게 그리스도의 영을 주셨다라는 이 Но Бог дал 엄청난 мне Дух 사실을 Христа. 성경을 통해서 Я 믿음을 가지고 시작해 본 겁니다. Понял это через Библию и уверовал в это. Даже сначала нехотя. 네 속에 있는 더러운 귀신들, 영들을 악한 것들을 내어 쫓는 것이면 하나님의 나라가 너희 안에 임하게 되는 것이다. Если я изгоняю демонов Духом Божьим, то тогда Царство Божие действительно пришло ко мне. 여러분이 거듭나야만 И примерно на этой земле мы должны переродиться. 들어갈 수도 있게 되는 Тогда мы 것입니다. сможем увидеть Божье Царство и войти в него. 이 세상 임금이 얼마나 강합니까, 여러분? Насколько силен князь этого мира. 분명히 여러분의 생명을 빼앗고 여러분을 죽이고 여러분을 Он 멸망하는 готов 놈이 погубить нас. 사실적으로 내 몸에서 느끼고 있잖아요. Мы же это можем даже прочувствовать. 내 멋대로 살게 만드는 놈이 있잖아요. Есть то существо, которое делает так, что мы жили по своему желанию. 영원히 죽지 않는 것처럼 욕심에 이끌려 Он делает так, 일평생 чтобы 그냥 мы 종노릇하고 있잖아요. жили как корыстолюбивцы. 하나님 앞에 세계복음화를 위한 온전한 헌금 한 번도 못 내보고 비참한 Делает так, чтобы мы не 삶을 살고 могли 있잖아요. дать самопожертвование Богу. Ради всемирного проповедания. 십자가는 내게 무엇인가를 느끼지 못하고 그냥 그리스도의 사랑이 무엇인지도 알지 못한 채 Он делает так, чтобы мы не знали, что такое Божья любовь, любовь Христа. 완전 완악한 상태로 묶여 있잖아요. И с твердым сердцем мы живем в этом мире. 교회를 주일날 한 번 찾아오는 그 자리에 전혀 다른 생각으로 가득해 있잖아요. И даже находясь хотя бы один раз в воскресенье на служении, в голове у нас другие мысли. 회복해 보려고 하지도 않고 도전해 보려고도 하지도 않고 Даже нет сил 내 бросить 근본 вызов. 문제를 바꿔보려고 Нет сил, чтобы 말씀을 менять 듣지도 않고 있잖아요. свою основу. Мы не можем слушать Слово Божье. 저는 이것을 알게 된 Я, 이후부터는 узнав это, 싸우기 시작. и после этого начал бороться. 그때부터 저는 교회 보는 눈이 달라졌어요. И тогда у меня открылись новые глаза. 교회는 И я смотрел по-другому на церковь. 하나님의 성령이 역사하시는 곳이구나. Церковь — это то место, где действует 교회는 Бог. 하나님의 자녀들이 모인 곳이구나.
там, где собраны чада Божьи. 무슨 일이 있어도 다투거나 싸워야 할 이유가 없구나. Нет никакой причины, 수용하고 чтобы 양보하고 배려하면 되는구나. конфликтовать. Можно просто уступить и 빛의 все. 능력이 역사하는 것이요 생명이 떡이 공급되어지는 곳이고 Церковь — это 양의 место, 문으로 где 출입하는 светится 것이 свет 교회구나. Христа, где мы можем вкусить хлеб жизни. 그때부터 에베소서 1장 И с этого 5절이 момента 저에게 성취되어졌어요. осуществилось слово Ефесянам 하나님의 그 1:5. 기쁘신 뜻대로 우리를 예정하사 예수 그리스도로 По своему доброму желанию и воле Бог предопределил нам через Иисуса Христа стать усыновленными им детьми. 그래서 이제는 로마서 8장 17절에 상속자로 내가 살고 있는 거예요. И теперь мы живем как наследники. Римлянам 8:17. Мы стали наследниками Царства Небесного, поэтому, ухватившись за власть Божию, мы можем жить как прекрасный христианин. 쟁쟁거리지 않고 찌질하지 않고 쫀쫀하지 않게 되는 거예요. Мы теперь не бормочем, мы не мелочные. Смерть, бедность, болезни именем Иисуса Христа пусть будут разрушены прямо сейчас. Пусть все духи проклятия, которые делают так, чтобы мы жили в лапах сатаны, бытие 19:7 жены имени Иисуса Христа, прочь от нас. 하나님의 자녀된 신분 권세로 머리를 들지 못하게 내 영혼을 장악하고 있는 모든 무능과 무기력은 예수 그리스도의 이름으로 깨어질지어다. Пусть будут разрушены именем Иисуса Христа лень, бессилие, которые делают так, чтобы я не мог поднять голову, как чадо Божие. 너는 눈을 뜨고 하나님의 말씀을 들여다 볼지어다. Открой духовные глаза и смотри на Слово Божие. 내 귓구멍을 막아 하나님의 말씀을 듣지 못하여 내 영혼이 새로운 숨을 쉬지 못하게 나를 죽음의 물결로 흑암의 물결로 주저앉게 만드는 모든 질병의 저주들은 예수 그리스도의 이름으로 Пусть все духи проклятия, болезни будут разрушены именем Иисуса Христа. Все духи проклятия, которые делают так, чтобы я не мог находиться здесь и вдохнуть новый воздух. Слово Божие. Вот так открылись мои глаза. И я начал по-другому смотреть на церковь. И я тогда начал верить в Слово. Деяния 26:18. Как открылись духовные глаза у Павла. Я перешел от тьмы к свету. И Бог дал мне благодать. 내가 그리스도 안에서 죄와 사망의 법에 해방을 받게 되니까 내가 죄 사함을 갖게 된 확신이 생기고 Появилась уверенность, что я получил прощение грехов, потому что Христос освободил меня от закона греха и смерти. И Бог выбрал меня. Теперь я получил экономику света. 그래서 여러분 로마의 그 10명의 잔혹한 황제들이 무시무시한 핍박과 환난을 줘도 그리스도의 군사들은 떨지 않았습니다. И воины Христа, которые получили гонения, они не дрогнули.
기독교 앞에 무릎을 꿇게 된 것입니다. 일제 시대 때 일본으로부터 무시무시한 죽음을 당하고 고통을 당해도 3.1절을 기독교인들이 일으켰습니다. Корея была под властью Японии, много людей умерло, но независимость пришла 1 марта. Ее осуществили верующие. 중국과 러시아를 통해서 우리 대한민국을 공산주의로 만들려고 했었을 때 기독교인들은 그 공산주의에 무릎 꿇지 않고 우리는 다르다고 소리를 외쳤습니다. Когда Китай и Россия пытала сделать нашу страну коммунистической, христианство протестовало этому и не дала стать. 공산주의를 우리는 반대한다 해서 예배드리는 자들에게 불을 질러 태워 죽여도 그들은 신음소리를 내지 И 않았습니다. предотвратила это. 일본의 일제시대 일본으로부터 신사참배를 강요당할 때 우리 기독교인들은 목을 내놓고 총살을 당하면서까지 우상에 절하지 않았습니다. Когда Япония делала нашу страну колонией, 여전도 회원들은 христиане 이제부터 교회를 보는 눈이 열려지기를 축복합니다. готовы были отдать жизнь свою ради освобождения. 수많은 고난이 찾아온다 할지라도 Даже если придут огромные 복음을 страдания, 깨닫기 위하여 하나님의 우리에게 은혜를 주신 것으로 생각하고 오늘부터 감사로 мы 넘기십시오. должны благодарить Бога за ту мудрость, которую Он дал нам, чтобы мы могли превзойти эти страдания. 우리 교회 여전도 회원들이 복음을 깨달으면 고난은 끝이 나는 것입니다. Если женская группа в нашей церкви 여자의 우선 메시아 그리스도의 поймут 이름을 это, 가지고 тогда все страдания закончатся. Почему приходят страдания? Для того, чтобы мы именем Иисуса Христа семьям жены наступили на голову сатаны. 저주가 찾아오고 아담에게 맞박이 땀이 나는 저주가 찾아왔었을 때 그 저주의 시스템 속에서 벗어날 수 있는 길이 바로 창세기 3장 15절이라는 것을 언약으로 우리에게 주신 것입니다. Бог дал нам завет Бытие 3:15, с помощью которого мы можем уйти от проклятия, которое получил Адам и Ева. 신분을 당하고 고난을 당하고 채찍을 맞고 가시면류관을 덮여쓰고 자기의 옷을 다 찢어버리고 수치심과 부끄러움 앞에서도 예수님은 내 나라의 뜻이 따로 있다고 말씀하고 있는 겁니다. Иисус, когда получил издевательство и удары плетью, Он сказал, что есть 요한복음 18장 36절에 기록되어 있습니다. воля Божия на это. Иоанна 예수께서 18:36. 대답하시되 내 나라는 이 세상에 속한 것이 아니니라. 오늘 Иисус сказал, царство мое – это не одно из царств этого мира. 모든 가족들이 Каждый 우리의 나라는 이곳에 прихожанин 속한 церкви люби Иисуса. Этот мир, 만일 내 나라가 이 세상에 속한 것이었더라면 내 종들이 싸워 나로 유대인들에게 넘겨지지 않게 하였으리라. 이제 내 나라는 여기에 속한 것이 아니라 37절을 보십시오. давайте посмотрим 37절에 37 стих. 그러면 네가 왕이 아니냐? Так значит, ты все-таки царь? Спросил Пилат. Ты сам говоришь, что я царь, ответил Иисус. 여자의 우선 메시아 그리스도로 내가 태어난 이유는 마귀의 일을 멸하는
왕이 되려고 온 것이다. 세상 임금을 멸하려고 온 것이다. Иисус Христос пришел царем царей, 세상의 чтобы разрушить князя этого 정복하려고 온 мира, 것이다. чтобы покорить этот мир. 그리스도로 인하여 모든 생명이 진리를 통하여 자유와 Поэтому 해방을 каждый, 받기 кто 위하여 온 것이다. примет Христа, получит истинное освобождение. 오늘 이 네 명의 여자는 4 женщины, 이 예수님을 만왕의 왕으로 모시게 됐다 이 말입니다. они приняли Христа как царя царей. 그래서 십자가의 그 예수가 우리의 왕이라는 겁니다. Иисус, который распят на кресте, Он является нашим царем. 고통을 초월하는 그 예수님의 모습을 여러분도 봐야 합니다. Мы должны видеть то, как Он превзошел все страдания. 오늘 그분의 사랑을 선포하는 현장입니다. Сегодня в Слове говорится о том, как 바로 예수는 그리스도. показана 이제는 Божья 그리스도로 말미암아 여러분에게는 любовь 하나님의 Христа. 나라가 임하였기 때문에 Иисус есть Христос. 그리스도의 영을 소유한 여러분들에게는 영원한 성령이 함께 하십니다. Так как на нас не зашло Царствие Божие, поэтому мы можем получить наполнение Духом Святым. 그래서 성경을 응하는 현장을 네 명의 여자와 사도 요한이 보게 됐다 이 말입니다. Мы можем видеть 4 женщины и святого Павла. 이분들이 곧 자신의 어머니도 될 수 있다라는 거지. 예수님은 자신의 고통보다 주위에 있는 사람들을 생각하였다라는 것이 오늘 본문의 내용입니다. Сегодня говорится о том, как Иисус не думал о себе в этих страданиях, а думал о тех людей, которые 예수님이 находятся рядом с 십자가 Ним. 지신 다음에 하신 말씀이 뭡니까? Что сказал Иисус? После того, как Он воскрес. В тот момент, когда Его распяли, Он сказал: «Бог, прости их, они не понимают, что они делают». Там были и люди, там Он и говорил и о тех первосвященниках, которые хотели убить Его. Также о Пилате шла речь. Шла речь о солдатах, которые надели на Него терновый венец. 예수사랑 교회 모든 성도들이 하는 짓을 보라오니 저들을 용서해 주옵소서. Он сказал также: «Бог, 그래서 прости 예수님의 그 всех 예수님 прихожан 십자가 Церкви Любови 사랑에 Иисуса». 빚을 진 자들이기 때문에 그 빚을 갚아야 되는 겁니다. Поэтому мы должны Иисусу, и этот долг мы должны 자신의 아픔보다 покрыть. 당신을 아프게 한 상대방을 위하여 이 기도하는 예수님의 사랑을 여러분 진짜 가슴에 느끼십시오. Мы должны прочувствовать своим сердцем эту любовь Иисуса. 우리는 언제나 자기부터 챙기려고 하고 자기 생각 속에 Мы всегда живем ради себя, думаем только о себе, 기준을 삼고 живем по своему уровню. 몸부림치잖아요. 우리 예수님은 자기 자신에게 유일하게 마지막 남긴 단어가 딱 하나밖에. Иисус сказал нам только лишь одно: 내가 목마르다 다 이루어. Он сказал, что все свершилось. 이제는 모든 사람들이 구원받기를 원하는 그 목마름이 시작됐다 이 말. И вот эту жажду, которую почувствовал Иисус, 십자가에서 다 이루어 놓은 구원의 역사를 이제는 나는 매일 마실 것이라는 겁니다.
означало то, что теперь люди, которые должны были испытывать жажду, 그래서 그분의 부름에 여러분이 동참할 때 이제는 여러분이 уйдут от 예수님의 этого. 목을 축여주는 가장 귀한 생명들이 됐다 이 말입니다. Поэтому тот, кто 자신을 해치는 верит в 사람들과 это слово, 하나님을 является 생각하셔. очень 곁에 있는 важным 강도를 생각하는 이 예수님의 человеком. 사랑을 정말 여러분 들여다보고 끝없는 이 사랑을 나의 사랑으로 받읍시다. Давайте получим эту любовь Иисуса и сделаем ее своей. 그리고 끝까지 마지막으로 운명하시면서 예수님 십자가 앞에서 울고 있는 4명의 여인들에게 요한을 불러서 부탁하는 겁니다. 4 женщины плакали перед крестом Иисуса 어머니를 и 부탁하는 позвали 내용이 Иоанна. 오늘 자세하게 나와 있습니다. И там была просьба, 이 которую 글로바의 сказала Матерь 아내라는 Иисуса. 이 여자는 딱 성경의 한 곳에만 기록돼 있습니다. Мария, жена Калиопы, говорится всего лишь 24장 18절. один раз про нее в Библии. 그한 От Луки 사람이 24:18. 자가 대답하여 이르되 당신이 예루살렘에 체류하면서도 요즘 거기서 된 일을 혼자만 알지 못하느냐. 이 지금 Один из них, 글로바라는 이 여자가 которого звали Клеопа, ответил: «Ты, видно, единственный из пришедших в Иерусалим, 지금 кто не знает о том, что произошло в эти дни». 이때 24장 24절을 보세요. 24절. Давайте посмотрим 24:24. Потом некоторые из наших друзей пошли к могильной пещере и нашли там все, как сказали женщины, но его они не видели. 거기에 포함된 여자입니다. 예수님 십자가 밑에서. Здесь говорится 그 다음에 о этих женщинах, это как раз те женщины, которые стояли перед крестом. 여동생 이모 언니지 언니 Мать Иисуса, сестра матери, 이모 그 다음에 막달라 마리아 이 4명을 이제 한번 조사. жена Клеопы и Мария из Магдалы. 가장 어려운 상황 속에서 Находясь в сложной ситуации, 따라붙었던 이 4명의 여자. и 4 женщины, они прилипли к кресту. 여러분도 알다시피 이 십자가를 짊어지고 갈 때 가는 사람들을 향하여 동정심을 베풀으면 그 당시에 죽는 겁니다. В тот момент, когда человек несет свой крест, 왜냐하면 그 당시의 법에 если он кинет 십자가에 달리는 사람은 가장 монету, 지구상의 가장 죄인 중에 죄인으로 то тогда тот человек тоже должен будет умереть. Почему так? Потому что тот, кого должны были распять в то время, он являлся самым опасным 미라를 이렇게 갖다 주면 грешником. 거기에 대한 벌은 같이 죽을 수도 있습니다. Ну и, например, если этот человек говорит: «Дай мне воды», если человек 그래서 даст эту воду, то 불행의 тогда он также 사람 умрет. 시몬은 뭣도 모르고 동정심을 좀 갖다가 억지로 십자가를 짊어지고 골고다를 가게 됩니다. Но тогда Симон, он не знал этого, взял этот крест и помог 이렇게 нести 엄청난 этот крест 무시무시한 Иисусу. 현장의 상황 속에 이 4명의 여자는 목숨을 걸고 따라갔다라는 게 이게 대단한 역사입니다. Вы посмотрите, какая была ситуация очень опасная, но эти 4 женщины не оставили 그래서 Иисуса и 교회 следовали за 안에서 Ним. 여전도의 회원들은 이렇게 목숨을 내놓는 각오가 있을 때 성령은 불길같이 역사하는 Поэтому и группа женская в нашей церкви,
Если они будут готовы отдать свою жизнь 예수님과 함께 ради Иисуса, то тогда 중요한 운명의 시간을 선택한 이 они 네 смогут 명의 여자와 получить 이 사도 наполнение Духом 요한을 Святым. 우리는 들여다봐야 됩니다. 나머지는 다 도망가 버렸어요. Все убежали, только остались они. 이젠 우리는 그리스도가 있는 곳에 내가 있어야 한다라는 절대 임마누엘을 오늘 나의 구주로 보시는 날이 되기를 축복합니다. Желаю, чтобы вы находились с Иммануилом, находились 내가 там, где 있는 есть 곳에는 언제나 Иисус. 그리스도 임마누엘 하나님이 함께 하신다라는 것을 인정하고 싶거들랑 누가복음 9장 23절을 적용하라는 것입니다. Для этого мы должны использовать от Луки 9:23. 반드시 예수님을 끝까지 따라갈 수 있는 유일한 방법은 Это 너의 способ, с помощью 자아를 которого мы можем 부인하고 идти за 너의 Иисусом. 십자가를 짊어지면 나를 따라올 수 있다. Ты должен отречься от самого себя и, беря свой крест, следуй за 예수님의 мной. 십자가 밑에까지 따라간 사람들만이 예수님의 사랑을 느끼고 알게 되고 확인하게 된 것입니다. Те, кто находились перед крестом Иисуса, они смогли следовать за Ним и получить, 진짜 죽음을 통해서 사랑을 체험하게 됐다 이 말. могли получить истинную любовь Божию. 누가복음 1장 38절을 들여다보세요. Давайте посмотрим от Луки 마리아는 진짜 신앙이 어떤 1:38. 여러분이 보면 깜짝 놀랄 거예요. 처녀인 마리아가 이르되 주의 여종이 오니 말씀대로 내게 이루어지. Я служанка Господа, ответила Мария. 처녀 마리아에게 무슨 메시지를 주셨습니까? 네 배에 Что ангел сказал ей? 사람이 잉태하게 될 것이다. Он сказал, что ты родишь сына, 여러분 а 이런 Дух 메시지 Святого. 들으면 여러분 돌아버려야 되잖아. Услышав это сейчас, мы бы, наверное, сошли с ума. 이제 갓 정혼만 했을 뿐이고 남자를 내가 알지 못하는 사람인데 У меня еще не было мужчины. 배가 불러갖고 애가 나오면 Как, 돌로 맞아 죽는 그 운명으로 살아란 말이에요 하고 막 как я могла родить ребенка, не имея мужчины? И что я должна была умереть из-за этого? Потому что меня бы за это закидали камнями. 주의 나는 하나님의 계집종. 창세기 3장 15절 여자의 우선 메시아 하나님의 계집종이오니. Он сказал, я служанка Господа, и поэтому пусть все произойдет со мной так, как ты сказал. 여러분 자칫하면 가늠한 여인으로 취급을 받아서 돌에 맞아 죽어야 되는 시간표 속에 있는 거잖아요. На самом деле, если бы так случилось, ее ждала бы смерть. Ее бы закидали камнями. 그리고 정혼한 남편 요셉으로부터 누명을 받을 수 있고 오해를 받을 수 있어서 Ну и Иосиф мог неправильно это понять и даже убить ее. 야 이 미친년아 내가 그걸 어떻게 믿으라는 거냐 이년아 하면서 요셉 Он бы мог сказать, ты сумасшедшая, как я могу верить в это? Он должен был повести себя так. 근데 요셉이나 마리아는 문제 속에 하나님의 Но Мария и Иосиф, они увидели, как Бог действует, 갈등과 시험에 드는 문제 속에 когда они находятся в проблеме. 하나님의 뜻을 찾고자 하는 겁니다. Они искали Божью волю в этой проблеме. 이제부터 우리의 사랑 모든 가족들은
육신의 생각을 바꾸고 언제나 И теперь давайте каждый из нас поменяет плотские мысли 찾아내는 그리스도인들이 되기를 축복합니다. и будем видеть и стремиться видеть Божью волю. 누가복음 2장 34절을 보세요. 얼마나 처녀 마리아가 От Луки 2:34. 심정으로 인생을 살았는가. Как жила Мария? Потом Симон благословил их и сказал Марии, матери его: «Это дитя будет причиной падения и возвышения для многих в Израиле и станет знамением, которое будет многими отвергаемо». 35 стих. «Да и тебе самой меч пронзит душу». 칼이 날카로운 칼이 지금 여러분의 마음을 찌르듯 하는 그런 고통이 지금 마리아에게 시작되는 거예요. 성령으로 잉태된 예수님을 통해서. 여러분 같으면 그럼 난 싫어. 그런 예수. 이래야 되잖아. 그래야 왜 그렇게 조용해? Ну и чтобы она забеременела, она должна прочувствовать, что меч пронзает ее душу. Наверное, если бы предложили это вам, вы сказали: «Я не хочу этого». Поэтому вы не должны друг с другом конфликтовать, ссориться. 그래서 예수님으로부터 내 어머니라는 소리를 듣게 됩니다. 그리고 그 사랑하는 제자 요한에게 내 어머니를 부탁한다고 해서 요한은 그 마리아가 이 세상 떠나는 그날까지 아주 공양하고 잘 섬기다가 죽은 이후 사도 요한은 죽은 이후 선교의 길을 떠났다고 되어 있습니다. Иисус попросил Иоанна, чтобы Иоанн позаботился о его матери. И он до самой смерти 여러분 сделал это. 저들로 교회 안에서 이런 소리를 받으세요. Каждый из нас должен услышать от своих детей такие слова. Он должна была пройти эту боль. Многие люди в хорошем месте рожают детей, а им пришлось родить в сарае. 어린아이를 안고 또 사람을 죽인다라는 것 때문에 피난길에 오르게 되잖아요. Не нужно было скитаться, потому что люди хотели убить ее. 그리고 숨어서 사는 그 고통이 얼마나 크겠습니까? И как было ей тяжело, она все время пряталась. 또 경제적 고통은 따라다니고요. Потом пришли экономические проблемы. 예수님의 갖가지 수많은 나쁜 소식들이 들려올 뿐 아니라 Постоянно приходили плохие новости. 심지어 예수님이 귀신 들렸다라는 사람들의 말을 듣고 낭떠러지로 밀어버리려고 하잖아요. 왜? 귀신을 쫓아낸다고 하니까. Ну, даже его братья хотели его убить. Почему? Потому что он говорил, что мы должны изгонять бесов. 네 속에 있는 더러운 귀신을 내어 쫓는 것이면 하나님의 나라가 너희 안에 임하게 되는 것이다. Что люди не любят слышать?
когда говорится, что ты должен Духом Святым 사람들이 изгонять 가장 бесов, и 싫어하는 тогда 말이 на тебя снизойдет Царство Божие. 뱀의 머리를 깨뜨려라. 막 이런 싫어하는 Что люди не любят? 사람들이 가장 싫어하는 말이 Сокруши 뭐예요? голову сатаны. 너희는 너희 아비막이 거짓말장이로부터 났으니 싫어하는 말이잖아요. Что люди не любят, когда говорят, что вы являетесь детьми сатаны, детьми дьявола? 알아듣고 좋아하는 사람이 있어요. Но есть люди, которые понимают, о чем идет речь. 나 같은 사람. Один из них я. 나는 이 말을 좋아해. Я когда это слышу, мне даже 진짜 좋아한다. нравится. 누가 저한테 마귀짓 하나 그러길래 Один мне сказал, что ты совершаешь дьявольские дела. И я такой, 맞다. о, да, правильно. 나를 보더니 마귀야 가라 그러길래 맞다. И он мне сказал, дьявол прочь, и я согласился с ним. 여러분 그 말이 좋아야 돼요. Мы 그래야 должны 여러분의 любить 문제가 это слово. 해결되니까. 가문의 문제가 И 해결되고 тогда 가정의 разрушатся 문제가 해결되고 проблемы семьи 사회의 рода, 문제, 국가의 문제가 해결되어지고 проблемы 영원한 общества, 아버지의 나라까지 страны. 상속받게 되는 И 것입니다. тогда мы получим наследство Царства Божие. 근데 교회는 이 말을 싫어하잖아요. Ну, даже церкви не любят эти слова. 누가 죽이려고 심지어 형제들까지도 바알의 신에 잡혀서 산다라는 그런 말 때문에 고통을 받잖아요. 자, 마태복음 12장 46절 보세요. Матфея 12:46. Давайте 예수께서 посмотрим. 무리에게 말씀하실 때 그의 어머니와 동생들이 예수께 말하고 Иисус еще говорил с народом. Когда к дому подошли его мать и братья, они стояли снаружи, желая поговорить с ним. Иисусу передали: «Твоя мать и братья стоят снаружи, они хотят поговорить с тобой». Иисус ответил: «Кто мне мать и кто мне братья? Кто мне мать и кто мне братья?» 귀신 쫓아내는 말을 싫어하는 사람은 내 동생도 아니고 내 어머니도 아니라는 거예요. 이게. Это что означает, что те люди, которые не любят 귀신 소리를 듣기 싫어하는 거 이거. слушать, 이러면 예수님의 когда я 어머니도 говорю, нужно 예수님의 изгонять 동생들도 아니라는 거예요. Духом Святым бесов и демонов, 이걸 열어보세요. они не являются 손을 내밀어 제자들을 мне 가리켜 이르시되 матерью и моими братьями. 50절 보세요. И показал рукой на своих учеников, сказал: «Вот моя мать и мои братья, потому что кто исполняет волю моего небесного Отца, тот мне и брат, и сестра, и мать». 아멘. Аминь. 이걸 가져야 돼요. 이러면 여러분 교회가 굉장히 성령의 역사하고 생명의 떡이 공급되어지고 Если мы будем наступать на голову сатаны, тогда 더해지는 겁니다. мы с каждым днем сможем наслаждаться этим хлебом. И будут ставиться ученики. 3장 31절에도 기록돼 있어요. Также написано 마가복음 от Марка 3:31. 어머니와 동생들이 와서 밖에 서서 사람을 보내 예수를 부르고 Пришли его мать и братья, 그래서 마지막 그 부분을 и, стоя снаружи, попросили позвать его. Давайте посмотрим, это такое же слово. На 35 стих. «Кто исполняет Божию волю, тот мне брат и сестра и мать». 자는 다 다른데도 Люди 이 말이 얼마나 и 소중했어요. от Марка, 이렇게 기록됐겠습니다. и от Луки писали разные люди, но слово одно и то же. 만일 여전도회 회원들이 Например, лидеры женской группы, 말을 해가지고 나뉘어졌다면 어떻게 됐겠어요? если бы они так сказали, что бы произошло? 근데 이 예수의 모친 마리아는 예수님과 단절시키는 인간적 정을 끊어버리는 이런 언어를 사용했는데도 예수님의 모친은 시험 들지 않아, 갈등하지도 않아. 그 말씀을 따랐습니다. 그래서 십자가 밑에 따라올 수 있었어요.
수많은 아픔을 가지고 Мать Иисуса страдала все это время, но в итоге она все равно следовала за ним и стояла перед крестом. Это что означает, что она использовала духовную борьбу самим собой. 그래서 남편 버리지 않고 살아가는 여러분의 부인은 대단히 훌륭한 사람들입니다. Женщины, которые не бросили своих мужей, это очень 거의 내가 보면 한국 남자들은 추방당해야 되는데 сильные женщины. На самом деле, всех корейских мужчин мы должны прогнать. 합해주는 여러분의 아내에게 오늘부터 꽃이라도 자주 사다 주고 사랑한다고 고백하기를 축복합니다. Желаю, чтобы вы подарили своим женам цветок и сказали, что вы любите их. 한명 부인이 Один человек есть, который не будет это делать. 33세 3살에 참 죄 없는 그 아들 너무너무나 죽는 것이 얼마나 참 마음에 아팠겠습니까? Как болело сердце матери Иисуса, когда ее сын в 33 года так жалко был распят. В тот момент, чтобы они также испытали эту боль. Духовная борьба, которая преодолевает эти страдания. Желаю, чтобы эта духовная борьба началась у каждого из вас. И тогда любовь Христа, вы будете наполнены ею. 인간의 죄악을 해결하기 위해서 죄수로 끌려가 모든 모욕감을 다 당하시고 매맞는 그 아들을 들여다볼 때 정말 피눈물에 기도가 나오지 않았겠습니까? Она, конечно же, молилась в тот момент, когда увидела всю эту картину, как мучится ее сын. 우리에게 구원으로 주신 예수님을 내 몸을 통해서 보내주신 창조주 하나님이요, 하나님. 이 마리아가 그의 모친 마리아가 기도 속에 있었을 때 그는 십자가 그리스도의 사랑을 그 체험하게 됐다 이 말입니다. Когда она молилась Богу, она испытала вот эту любовь 자, 그러면 마가복음 15장 40절을 또 한번 Иисуса, распятого на кресте. 마가복음 15장 40절에 멀리서 바라보는 От Марка 여자들도 있는데 15:40. 그 중에 막달라 마리아와 또 작은 야고보와 요새의 어머니 마리아와 또 Они следовали за Иисусом, когда Он был в Галилее, и прислуживали Ему. Там было много и других женщин, которые пришли с Ним в Иерусалим. Матфея 20:20. 세베대 아들의 어머니가 그 아들들을 데리고 예수께 와서 절하며 무엇을 구하고 Потом к Иисусу подошла мать сыновей 좌우정으로 Зеведея с сыновьями. 우의정으로 세워 주옵소서. Кланяясь, она обратилась к Нему с просьбой. 그때 우리 예수님은 В тот момент 이 Иисус 여인의 말을 이모의 말을 거부했습니다. Он не принял то, что сказала эта женщина. 조카가 그 당시 조카가 이모에게 막 혼내고 막 꾸짖고 В тот момент это что означало, как племянник 부탁을 своей тете грубит и не исполнил ее просьбу. 그러면 예수님이 저렇게 십자가에 달려 골고다 언덕을 가는 길에 따라갈 필요 없는 겁니다. 시험 들어서 안 가야 돼요. Да, на самом деле она и должна была следовать за Иисусом. 여러분 같으면 아유 잘 됐다. Если бы мы
были на ее месте, мы сказали: ой, как хорошо, что так 그런 получилось. 게 없을까? 내 말 들어줬으면 살았지. Ну, мы бы сказали: ну, если бы он меня послушал, то он бы жил бы. 이상한 계략을 꾸미고 이간을 하고 다 했을 거예요. Мы, наверное, использовали все свои силы, 예수님의 이모는 чтобы придумать какую-нибудь тактику, стратегию. 왜? Но в итоге эта женщина следовала за Иисусом. Почему? 예수에 묻힌 마리아를 통하여 Потому что 말씀을 들었다. она услышала слово от матери Иисуса. 그는 실로 우리의 죄악에서 우리를 구원하시기 위해 이 땅에 오신 메시아 그리스도 하나님이라는 걸 알았기 И тогда поняла, что Мессия, который пришел ради нас на эту землю, является Богом. 때문에 육의 생각을 영적인 삶으로 바꾸는 사람이었다. 이 말이에요. Она поменяла плоть на духовное. 네. 그래서 신앙은 창세기 3장 15절 바로 뱀의 머리를 깨뜨리는 이 말씀은 정확히 말하면 Слово наступать на голову сатаны. 신앙으로 여러분이 받을 때 역사가 일어난다라는 겁니다. Когда мы это 그래야 영적인 абсолютное 삶으로 слово 바뀌는 거예요. примем, то тогда наша жизнь 그래서 поменяется на духовную. 무조건이야 막 하는 절대가 있어야 돼. Непременно мы должны 대서양을 건너가 сделать это. 사랑을 위해서는 무조건 막 다 다니는데 왜 여기에 대는 무조건이 없는지 몰라. Люди ради любви готовы сделать все. Почему мы сейчас не готовы сделать это? 오늘부터 무조건적 신앙을 가지고 뱀의 머리를 깨뜨립시다. Давайте будем иметь абсолютную веру и наступим на голову 순경을 змеи. 두려워하게 만들고, 그죠? 산증인으로 인생을 출발하지 못하게 내 영혼을 장악하고 있는 모든 육신적 생각들은 예수 그리스도의 이름으로 산산이 깨어질지어다. Именем Иисуса Христа пусть будут разрушены все плотские мысли, которые делают так, чтобы я не мог стать свидетелем Христа. 이렇게 영적인 삶으로 바꿨던 이모는 Его тетя, которая поменяла 야고보는 плоть на 순교에 духовное, 바로 요한은 가장 오랫동안 살고 요한 계시록까지 기록하게 하고 전도자의 길을 떠나게 됐다 이 말입니다. один из ее детей, Иоанн, он очень долго жил и в итоге написал Откровение. 마가복음 16장 9절입니다. Марка 19:6, 16. 예수께서 안식 후 9. 첫날 이른 아침에 살아나신 후 전에 7 귀신을 쫓아내어 주신 막달라 마리아 Воскреснув рано утром в первый день недели Иисус явился сначала Марии Магдалине. 이 여인은 내가 죽은 자 가운데서 살아날 것이라는 이 말씀을 한 번도 잊어본 적이 없고 Эта женщина помнила, что я воскресну. 너무 크고 너무나 인간의 힘으로는 해결할 수 없었던 문제를 해결받아서 예수님을 떠날 수가 없었던 여자였어요. Это женщина, которая получила разрешение ее проблем, и она не могла отречься от Иисуса и покинуть его. 원래 이 막달라 마리아는 Мария Магдалина, 굉장히 정상적인 아이였습니다. она была нормальным ребенком, 그런데 нормальной 로마 женщиной. 군대가 가버나움이라는 그 지역을 장악하면서 로마 장군이 바로 잔치를 배설하고 가장 이 마을에서 이쁜 여자를 데려오라고 한 겁니다. Но когда римляне захватили то место, где она жила, там один генерал сказал: приведите самую красивую женщину этой деревни. 그렇지 아니하면 이 마을에 사는 모든 유부녀들을 Если они сделают так, то тогда убьют всех женщин. 그래서 가장 예쁘고 가장 총명받을 수 있고 미래지향적인 아이인 마리아를 선택하게 된 겁니다.
И он выбрал вот этого 그래서 이 어린 прекрасного ребенка. Он 그 значит, обладал ребенком. 장본으로부터 강간을 당하는 그 성폭행 그 시간에 귀신이 들어가 버린 거예요. И когда в нее вселились демоны, когда она, 그래서 성폭력을 당한 이 막달라 마리아가 귀신이 들려서 그냥 когда 이상한 ее 상태로 살고 использовали вот эти 예수님의 사랑을 받았다. солдаты. И Иисус помог ей избавиться от этих демонов. 그래서 그는 자기 긴 머리를 풀어서 예수님의 죽음 가운데 부활까지 믿고 기름 부음으로 И тогда она своими волосами мыла ноги Иисусу. 그래서 예수님이 이 천하가 끊어지는 그날까지 막달라 마리아에 대한 메시지를 모든 교회가 선포하라고 이미 예수님이 말씀해 주셨어요. И Иисус сказал, чтобы церкви 2절 3절에 나와 있습니다. помнили об этой женщине, о том, что она говорила. 악기를 쫓아내심과 병 고침을 받은 어떤 여자들 곧 일곱 От Луки 귀신이 8:2. 나간 막달라인이라 하는 마리아와 이렇게 그래서 이 자들이 Также несколько женщин, которые были исцелены от злых духов и болезней. Мария Магдалина, из которой вышли 7 демонов. 그래서 여기에 예수님이 살아계실 때 여전도회 팀이 세워져 가지고 예수님 사역을 도운 여인들이 이 본문에 기록되어져 있는 겁니다. И в тот момент и образовалась эта женская группа, которая помогала Иисусу. 3절. 3 стих. 청지기 구사의 아내 요한나와 Иоанна, жена Хузы, управляющая домом Ирода, Сусанна и многие другие. Эти женщины помогали Иисусу и его ученикам из своих средств. 막달라 마리아가 어떻게 잔인하게 우리들 때문에 고통을 받았다라는 걸 알고 그들을 그 여인들이 도왔다가 그 막달라가 귀신이 축사되어지면서 함께 그들도 하나님께로부터 은혜를 받게 됐다 이 말입니다. 더러운 여인으로 일곱 귀신으로 낙인을 찍히며 운명으로 살아가야 할 이 저주를 예수님이 끊어주었다 이 말이에요. Иисус избавил ее от этого проклятия. 그래서 지난날에 약점 때문에 괴로워하거나 부끄러워하지 아니하고 끝까지 예수님을 따라가고 예수님의 첫 부활을 그 여인은 맞이하게 됐다 이 말입니다. И она не говорила о прошлом, она все равно следовала за 받은 이 Иисусом. 여인은 그래서 결국은 전도자의 길을 걷게 됐다. И в итоге пошла путем ученика проповедования. 그래서 오늘 여러분들도 알다시피 Поэтому также вы знаете, что 예수님의 모친 마리아와 그의 이모와 글로바의 아내 이 사람은 엠마오로 вот эти 4 женщины 다시 예루살렘으로 뽑혀서 올라오고 결국은 вернулись в Иерусалим. 마리아 집에 거하고 성령 충만을 받고 초대교회를 일으켜 세웠다 이 말입니다. Пришли в дом матери Иисуса, и этот дом наполнился Духом Святым. Там началась первоначальная церковь. 아프리카를 놓고 아시아라는 나라를 놓고 이제부터 여러분들이 책임을 통감하고 가슴에 담고 기도 속에 있기를 축복합니다.
Желаю, чтобы теперь женские группы в нашей церкви молились за Африку и за Азию. 세계복음화는 가능합니다. Если мы встанем, то тогда осуществится всемирное проповедование. 절대 선악과를 따먹을 수 없습니다. Мужчины не могли бы съесть этот плод закона греха. 이제는 여러분 여자의 후손으로 이제는 Этот 틀림없이 не могли 사람을 вкусить 낳은 주인공들이 плод добра, познания добра и зла. 생명을 잉태한 사람들은 세계도 정복할 수 있습니다. И только женщина страдает, когда она 사람을 рожает ребенка. 살려고 Поэтому 키워본 только женщина 어머니가 может осуществить всемирное 얼마든지 проповедование. 사람을 일으켜 세울 수 있습니다. Только мать может помочь 여러분의 другим 축복이 되어 모든 людям 고통들을 встать и 초월하고 светиться. 십자가 그리스도의 사랑이 여러분 몸에 충만해지기를 주 Желаю, 예수 그리스도의 чтобы 이름으로 вы 축복합니다. получили, чтобы вы могли преодолеть все страдания и наполниться 살아계신 하나님, Духом Христа. 고통을 живой Бог. 초월하는 그리스도의 십자가 사랑을 우리 가슴에 느낄 수 있도록 Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за благодать, с помощью которой мы можем прочувствовать Божию любовь, любовь Христа, которая преодолевает 오늘 все 4명의 страдания. 여자와 한 명의 사도의 제자가 보았던 그 그리스도의 Сегодня 십자가의 4 женщины и 1 ученик увидели эту любовь Христа. 세계복음화의 주역으로 나아갈 수 있도록 성령 충만을 더하여 주옵소서. Позволь нам также прочувствовать эту любовь. Для этого наполни нас Духом Святым. 무엇보다도 오늘 우리 예수님께서 나의 모친이라고 표현했던 그 말씀이 우리에게도 생생하게 전달되어 이제는 영혼들을 사랑하고 예수님을 끝까지 사랑하는 그 마음을 Пусть эта любовь, которая 새로운 Иисус 교회가 탄생되게 하시고 показал 교회 보는 눈을 нам, 열어 позволь, чтобы эта 주옵소서. любовь была нашей, чтобы мы могли также заботиться о ближних своих. 교회는 하나님의 자녀들이 모인 곳이기 때문에 Так как церковь является местом, где собрались чада Божие. 자라난다라는 확신 속에 날마다 И с уверенностью в то, что мы вкушаем каждый день хлеб жизни, позволь нам каждый день наполняться Духом Святым. 그래서 예수사랑 교회를 통하여 세계복음화가 이루어지며 5천 미종족 생명들이 구원을 받고 237 나라에 참으로 제자들을 찾아 세워나가는 가장 아름다운 여인들로 가장 아름다운 예수님의 제자들로 칭찬받는 생명들이 되게 Дорогой 하옵소서. Господь, благослови каждого из нас, особенно женскую группу, чтобы они могли принимать участие во спасении 전도와 선교 사역에 людей 참으로 и 가장 становлении 매력적인 учеников 후원자들이 237 탄생될 수 стран 있도록 мира. 은혜를 베풀어 주옵소서. 예수 그리스도 이름으로 Именем Иисуса Христа я молюсь. Аминь.